Начнем с того, что сегодня у нас 1303 день войны, то есть специальная военная операция. Остается всего совсем немного, 115 дней, до того, как мы переплюнем продолжительность Великой Отечественной войны. А вы можете мне на вопрос ответить? А я отвечу на. Нет, да. вы не отвечайте, вы занимаетесь своей традиционной я... демагогией, Нет, хотя прекрасно демагог? знаете, я привожу конкретные... что мы ведем специальную военную операцию методами Конкрет... не военными. А, нет, ну, видимо, В принципе, воен... можно было это решить все за два часа. Невозможно было решить за ну, два возможно. часа. Это вот возможно. Раз, вы относитесь к тем людям, которые в феврале, в начале февраля 2022 года тоже кричали о том, что я? украинская Во армия, я вообще украинская армия разбежит. Заходим в Харьков. Заходим в сумму. В Харькове миллион с лишним, да? Ну, да. Был. До войны 200. было миллион четыреста. Сейчас где-то миллион двести. Был. А, ну, было. В суммах там Нет. гораздо меньше, но то, что ты... Меньше трехсот. И вот они все ломанутся в сторону Киева и Львова. А? Вітаю! Це нові заяви путінських блазнів. Ну а я Інна Набок. І я знову зібрала докупи всю цю ахінею пропагандистів, щоб вкотре продемонструвати вам, що ми обов'язково переможемо. А вони приречені. Просто конкретні дані, щоб ви розуміли. да? Ну от згодом опять же, інформації, в тому числі зв'язаних з нашим міністерством оборони, за період СВО знищено 25 тисяч. 157 э, танков и БТР. Так. Самое интересное, что в украинской армии, украинской армии, их было на начало войны всего 4371. Так. Соответственно, 25 тысяч они никак не могли увеличиться. И то же самое по самолетам. У них было 187 самолетов. По то есть нашим данным. Министерство обороны России занимается. Э, не не только. Не только наши. Вот. Поэтому не я только. могу просто привести эти все цифры. По перше, вони терористи, вбивці і окупанти, яким немає місця в цивілізованому світі. А по-друге, вони готові навіть один одного зрадити заради власного збагачення і вигоди. І знаєте, це вже навіть пропагандисти не приховують. Як вам Жінки дуже хитро умні. которые специальную военную операцию научились использовать как инструмент для личного обогащения. Они вступают в брак или в отношения с бойцами с СВО, а потом деньги, которые государство выплачивает за ранение или тем более за гибель военнослужащих, они присваивают себе. В общем, проблема настолько стала серьезная, масштаб. Би такі больші, то не обращайте на те внимання вже нельзя. От вам і новий портрет російської жінки від пропаганди: не берегиня, не та що береже життя свого чоловіка, а та, яка швидше підпише шлюбний контракт із мобілізованим, і теж не з кохання не від вірності, а з холодним розрахунком отримати виплати після його смерті. те случаи, которые сегодня уже имеются, те, которые мы имеем в разных регионах, они как раз-таки про это, когда женщина сегодня склоняет мужчину вступить с ней в брак, а потом отправляет его на СВО с что целью значит, отправляет, получить, Отправляет, отправляет, что, сама, отправляет что, дрова, чтобы, отправляет, чтобы отправить что его на СВО. Секун. Но вы посмотрите, Мужик. вот именно так сегодня поступают эти женщины. Они убеждают мужчин подписать контракт и уйти на СВО. Ваня, мы с тобой в счастливых браках просто Возможно, я просто не понимаю, как человека в здравом уме и трезвый в памяти, можно который в состоянии писать свидетельство о, о браке, что он э, женится, как можно, как извините, как багаж. Сказать послушайте, ему, давай отправляйся? Послушайте, убеждать русскую женщину учить не надо. Это уже, ну если я не преувеличу, скажу, что в определенных случаях это уже индустрия, когда женщины предлагают себя для того, чтобы получить эти выплаты. Такая себе, знаете, гротескная схема. Шлюб, фронт, выплата. И в этом, на самом деле, вся мораль пропаганды. Замість того, чтобы показать людские отношения, они малюют циничную карикатуру, где даже любовь претворяется на разменную монету. Насколько это действительно массовое явление? Вы не смотрите вглубь. Вглубь военкоматы, госпиталя, а потом есть еще женщины, работающие на СБУ, их называют мальвинками. Это... У нас принимают сейчас на контракт практически любого. Мужчину а, с отклонениями психическими контрактовали и задним числом его женили. И еще пишет нам мужчина по имени Олег. Он инвалид, у него протез. И он в последнее время заметил, что когда лето, он надевает шорты, и протез виден, да. повышенный интерес женского пола к нему. Но как только эти интересующиеся узнают, что он не ветеран из своего, и ногу он потерял при каких-то других обстоятельствах, интерес, сразу же этот правда. повышенный интерес куда-то спадает. Наши да. чудесные женщины не очень чудесными да, да. выглядят сегодня. Тем часом Кремль готовит ультиматум Вашингтону. Лавров на Генасамблеї ООН у Нью-Йорку збирається попередити держсекретаря США Рубіо, що якщо штати наважаться конфіскувати заморожені російські активи і навіть передати їх Україні, то Москва негайно вийде з будь-яких переговорних треків. Шаг за шагом була практично повністю демонтірована система советсько-американських і російсько-американських соглашень по Контролю над ракетно-ядерними і стратегічними оборонительними воруженнями, бо у Кремлі розраховують, що такий шантаж подія, інакше Трамп втратить шанс на свою омріяну Нобелівську премію миру. Тож, як бачите, для кремлівських гієн гроші теж важливіші за будь-які мирні переговори. Ну а погрозы – это ж главный дипломатический инструмент Российской Федерации. Россия в состоянии ответить на любые существующие и вновь возникающие угрозы. Ответить не на словах, а путем применения военно-технических мер. Пример тому – наше решение об отказе от одностороннего моратория на развертывание наземных ракет средней и меньшей дальности. Це був вынужденный шаг, продиктований необхідністю адекватно реагувати на програми по розміщенню в Європі і азіатсько тихоокеанском регіоні аналогічних вооружений американського і иного западного производства. До речі, про самого Трампа на російських телепомийках теж не забувають. І знаєте, що ось тут цікаво. Риторика путінських посіпак щодня змінюється, як і настрої самого Трампа. И только президент Сполучених Штатов Америки каже, что ему не подобаються действия России и Путина в московских студиях несется. Трамп, так сказать, он понимает ли, что происходит, и второе, где его играют, а где он играет, да? И теперь насчет играет пункт второй. Мне кажется, что все-таки здесь надо очень осторожно, значит, с товарищем американским президентом иметь отношения, хотя надо иметь, несомненно, вот, но тем не менее. Вот опять же, вроде бы Трамп не Обама, Трамп не демократы, а тему они качают, в общем, с разных сторон примерно ту же. А давайте убедим всех наших противников, что в принципе применение ядерного оружия – это за скобками. условно говоря, так сказать, ну вы там воюете на Украине, ну воюете, так сказать, да. А ядерное оружие, давайте так, как, как будто вы, а я знаю, что оно у вас есть, но как будто бы сделали вид, что у вас его нету. Его у вас нету. И тогда нам, американцам, нечего бояться. А что у вас там в Европе будет происходить, ну, это ваши личные проблемы. Поэтому, мне кажется, здесь, конечно, может быть, есть какая-то... Ну, у нас искренняя целая составляющая. секта таких. Ну да, ну, да может, зажмурившихся. <как> есть целые, есть искренние составляющие в в том что он смысле. говорит. А есть совершенно очевидная манипуляция. А есть мы члены клуба ядерных маниаков. С давайте, давайте всем скажем, там всем в этом мире скажем, что вообще ядерное оружие. А вот про фронт, цифайкометы, мовчать. Хотя я не удивлена. Бойс Рогозин дал великое интервью, в якому вызнал полный глухой кут на фронте и даже заявил, что жутких достигнутых цілей СВО даже и близко не видно. И вот Если двигаться такими традиционными способами, как мы сейчас двигаемся, да? то есть в основном вся война идет в тактическом звене. Это э, штурм, что и штурмовая группа? Это 3-4 человека, это 5 человек. да значит мужики где-то ну наверное возраста примерно близкого к нам да mm -hmm. вот потому что молодежь то она у нас айтишники там они там у нас где-то защищены там всеми и так далее да, mm -hmm. пирогами вот и вот эти вот мужики по степи которая вся заминирована да где дроны с разных сторон жужжат увешенные броней там увешенные значит этим и у него автомат должен быть и боекомплект должен быть у него под этот автомат И одновременно гладкоствол чтобы отстреливаться от дронов и еще и рэп и вот это все Встати этим невозможно со стула, а не то, що йти кудись наступати. Це очень сложно. А якщо техніка з'являється, военная в зоне в зоні там, 20 км ближе к лінії бойового сприкставі, вона буде сожжена. за його словами. Через дрони воювати стало практично неможливо. Сили армії зрівнялися, ну і жодного обвалу фронту, про який волають пропагандисти, немає. Ба більше С сили примірно да, по по... Подготовленності, і даже по мотивації, тому що там накачано, там тоже не, там накаче. Там русські люди Ні, там. Говорять це... тільки на русском. да бо да, їх там гранатами вони кричати в русські не здаються. Пам'ять, але який сенс у всій цій тупі м'ясорубці, якщо просунутися неможливо, Грогозін так і не пояснив. Та й взагалі, чітко пояснити все це. Вже четвертий рік не може ніхто. Тим часом окупанти передають Путіну привіт з фронту. Я отказываюсь от этой боевой задачи, потому что беспокоюсь за, свое, за свою жизнь. Потому что прохожу 5 метров, пробегая 5 метров, я начинаю хромать уже. Просьба это видео обращение считать полностью. 1 августа был раненый. Должное лечение мне не оказали. Должен был ложиться 19 сентября в госпиталь на реабилитацию, потому что осколок в ноги мешает, хромает и так далее. Напоминаю, подавляющее большинство подразделений подготовки нет никакой. Ты попадаешь на фронт и сразу без всякой подготовки идешь в окопы. Максимум две недели, максимум. Ситуация катастрофическая, дорогие мои. Ситуация катастрофическая. Вывод, очень простой вывод, ребята. Нам предстоят, блин, бедствия и жертвы, перед которыми померкнет 41-й год с большим отрывом. Папагандисти ж і про це мовчать. Бо краще ж пробувати дно нікчемними висловлюваннями і відпрацьовувати свої криваві рублі. Ну а загалом не було так, що не день так парад маразму. Як вам наступні висловлювання? Ми живемо в цей, коли біда прийшла, давно вже біда прийшла від образованих, а таких, як Чарльз Дарвін, там, от таких, як там, інші всякі біологи, болтологи, всякі там економісти, Адам Сміт там, Дун Скотт. Они все насытили весь мир теориями о том, что можно жить без Бога человеку, что главное в человеке – это экономика, что главное в человеке – это там, телесное здоровье. Среди ученых, конечно, есть верующие люди, и очень верующие люди есть. Но в академиях наук, в Российской академии, во Всемирной академии наук, не знаю, там, во Французской академии бессмертных, большинство составляют безбожники. Они верят в математику, а в Иисуса Христа не верят. Они верят, там, скажем, там, в высшую математику, а в высшую мудрость христианскую. Они даже знать ее не хотят. Поэтому если ум твой отказывается Богу поклониться, то есть самое лучшее в тебе стало источником гордости и погибели. Що ж, після всього побаченого впевнена, що ви знаєте, що робити. Тож дивіться і коментуйте. І звісно, залишайте свої вподобайки. Нехай це відео побачить якомога більше людей, бо все це допомагає нам з вами руйнувати кремлівську пропагандистську машину. А щоб наші сили оборони руйнували військову машину Путіна, долучайтеся, будь ласка, до важливого збору на автівку для артилеристів НГУ. Скануйте ось цей QR-код на екрані і долучайтеся, адже тут важлива кожна гривня, бо маленьких донатів не буває. А з вами була я інна Набок. Дякую, що дивитеся і за зворотній зв'язок. І головне, бережіть себе і бережіть Україну. Бо я традиційно призначаю вам побачення вже завтра у новому випуску. Тож не пропустіть.